Marka 13, первые 2 стиха. Какой у нас месяц? Ведение и познание. Месяц ведения. И когда выходил он, то есть Иисус, из храма, говорит ему один из учеников его: «Учитель, посмотри, какие камни и какие здания». Иисус сказал ему в ответ: «Видишь эти великие здания? Все это будет разрушено, так что не останется здесь камня на камне». Я проповедую сегодня на теме «Что же видит, что видит Господин?» Что видит Господин? Что же видит Господин? Что Иисус видит? Что видит Господин? Понятно? Если у вас женская болезнь, положите руку на себя и будьте исцелены во имя Иисуса. Во имя Иисуса здоровье. Аминь. Почему такая тема? Здесь написано, когда выходил он из храма, говорит ему один из учеников его: «Учитель, посмотри, какие камни и какие здания». Иисус сказал ему в ответ: «Видишь эти великие камни, здания? Все это будет разрушено, так что не останется здесь камня на камне». О чем речь идет здесь? Ученики только что пришли с Иисусом в Иерусалим. Может быть, это первый раз, потому что все время Иисус с учениками были, и эти ученики в основном родом из области Галилея и Капернаум и так далее. Я думаю, что это было как раз первый раз, когда они пришли в Иерусалим. Иерусалим была столица, очень интересная, очень развитая, город. И они видели красоту эту, и сказали, они хотели впечатлять Иисуса. Они хотели, чтобы он тоже восклицался от восторга, как они. И они говорят: «Иисус, Господин, посмотри, какие эти камни, а? Ну какая красота!» Так, они говорят: «Почему?» Они говорят: «Посмотри на эти камни. Красивые здания, красивые камни». И они ожидали, что Иисус скажет: «Да, вот какая у нас великое государство, какая у нас столица замечательная. Ну, прямо какой красивый город, какие камни. Это гордость нашей нации». Они ожидали подобной реплики от Иисуса. Но к их удивлению, Иисус так не ответил. Что же Иисус сказал? 2 стих. Иисус сказал ему: «Видишь эти великие здания? Все это будет разрушено, так что не останется здесь камня на камне». Друзья, послушайте сюда. Они хотели впечатлять Иисуса и говорили ему посмотреть на великие здания. Но Иисус, смотря на здания, смотря на камни, смотря на великолепные строения, Иисус не видел строения. Он не видел камни. Он видел совсем другое, отличительное от того, что ученики видят. Алло, есть разница между этими двумя словами: смотреть и видеть. Обычно есть разница. Иисус, как и они, смотрели
na одной и той же. Но, смотря на одной и той же самую ситуацию, они видели разное. Валя, можно я тебе сделаю пример? Если ты не против, ты можешь стать на пьедестал. Это я поставил перед вами пример. Если я задам вопрос, один вопрос, каждому из вас, я получу по крайней мере 5 ответов. Вы смотрите все на одного человека, но если я скажу вам, или я спрошу вас, на кого вы смотрите? Что вы видите? Что вы видите? Вы все смотрите на одного, на одно и то же самое, но вы видите разное. Кто-то видит Валю, Валентину, лидера прославления. Кто-то видит невесту себя. Кто-то видит, что опоздал. О, вот додумался. Вот, допустим, кто-то, оказывается, видит, что опоздал. А вы думали, она думает, что вы все смотрите на Валю. А все видят разное. Кто-то смотрит и говорит, та ровесница моей дочери. Видит свою дочерь. Кто-то смотрит и говорит, какая красавица. Кто-то видит только красавицу. А кто-то смотрит, и вы знаете, что видит, как ни странно? Сколько же ей лет, а? Кто-то смотрит и скажет, сколько у нее детей? Разное, может быть, есть другие варианты, которые я не додумался. Но мы можем смотреть на ситуации и видеть их по-разному. Очень важно то, что мы говорим. Друзья, в этой жизни важно не на то, что вы смотрите. Важно, что вы видите. Напишите. Ты можешь смотреть на мертвого человека, то есть на труп, да? На труп. И кто-то расплачется, кому-то будет плохо, кому-то будет радостно, наоборот. Разные реакции. Слушайте, то, что происходит с тобой, то, что происходит с вами, то, что происходит возле вас, то, что происходит около вас, то, что происходит вокруг вас, это не то, что играет роль, это не то, что важно. Важно, как ты их видишь. Что ты видишь. Мы можем смотреть на ту же самую ситуацию, и кто-то увидит в этой ситуации депрессию, угнетение, смерть, конец, крах, катастрофу и всякие неустройства. А другой человек посмотрит на эту же ситуацию и скажет, разве это не прекрасно жить? Увидит прекрасную жизнь. Смотрит на ту же самую ситуацию, от которой другой плачет и говорит, слава тебе, Господь. Смотрит на ту же самую ситуацию, от которой кто-то попадает в депрессию, кто-то другой видит и говорит,
Slava ti bez zamiri i pakoj. Tu to vidi, to što drugoj bi nazval katastrofu i говорит, ja tak rad za эту ситуацию. Друзья, то, что важно в вашей жизни, не то, что вокруг вас, не то, что вы смотрите, а то, что вы видите. И вы определяете то, что вы видите. Не то, что происходит с вами, а то, что вы видите, определяет то, что произойдет с вами. Вы определяете то, что происходит, и то, что окружает вас, что они будут для вас, катастрофой, бедою или свидетельством. Судя по тому, что вы видите, не на то, что вы смотрите. Слишком сложно? Окей. Эти люди смотрели на красивое здание и говорили, о, господин, какие камни, а? Какая красота, Господь. Ну, восторгайся с нами. Что есть? Восхищайся с нами. Они видели красоту, а Иисус видел разрушение. Вы не заметили разницу между первым стихом? В первом стихе они восхищаются, а в втором стихе Иисус печален от того же самого облика. Now, послушайте меня. Духовные люди, какие мы с вами должны быть, в принципе, живут и должны жить не потому, что окружает их, или то, что они воспринимают внешне. То есть, мы с вами не должны жить и ориентироваться и строить свою жизнь по тому, что окружает нас и то, что мы видим. Как тогда мы должны жить? Как же мы должны жить? Напишите себе. Если мы не должны жить по тому, что мы видим, если мы не должны жить по тому, что окружает нас, если мы не должны жить по тому, на что мы смотрим, как духовные люди, то почему тогда мы должны жить? Как должны жить? Духовные люди живут вот так. Духовные люди живут с осознанием того, что то, что они видят, это еще не все. Что то, на что они смотрят, еще не конец. То есть, вы должны знать с сегодняшнего дня, что в каждой ситуации, которая окружает вас, в каждом обстоятельстве, в которое вы попадаете, каждую ситуацию, на которой, или событие, обстоятельства, на которые вы смотрите, в любом обстоятельстве, в любом событии, в любой ситуации, есть нечто глубже, чем того, что мы видим или воспринимаем. Всегда, во всем. Если вы можете видеть что-то, это значит, есть что-то глубже, которое вы не видите. Напишите это себе, это важно. Если вы что-то видите внешне, если вы это физическая вещь, если это что-то чувствуете, если это любая вещь, видимая вещь, любая вещь, которая видимая для вас, любое обстоятельство, которое видимое для вас, должен говорить вам еще о чем-то. Знаете о чем? Должен говорить вам о том, что это еще не все. За этим видимым, на который я смотрю, есть что-то, которое я не вижу еще, которое я не вижу, но которое существует.
Допустим, когда жених смотрит на невесту, молодую девушку, высокая, красивая, у кого-то в зале девушка есть, происходит какой-то процесс с вами сейчас, ну как будто, как, what do you call stomachache? As if it's random. Yeah, stomachache. No, not just the bone. Расстройство желудка, как будто у вас расстройство желудка прямо сейчас происходит. Вам может, вы не знаете, куда себя деть, идти в туалет, вырваться и так далее. Положите руку на себя и будьте исцелены во имя Иисуса. И другой человек, у кого сестра, но кровотечение, тоже будьте исцелены во имя Иисуса. Речь идет о том, что когда, допустим, молодой парень смотрит на девушку на улице и говорит, вот это классическая жена, потенциальная жена, вернее, потому что она выглядит хорошо. Вы должны знать, что помимо того, что вы видите, характер, который вы не видите, вы должны думать, что помимо физического вид, что-то есть, что вы еще не видите. Есть характер, есть суть, есть сущность, которую вы не видите, но есть. Вот мир вообще, физический мир, материальный мир устроен так, что все видимое имеет что-то невидимое с собой. Это значит, если, допустим, у вас какое-то настроение, может быть, болезнь какая-то, за этой болезнью вы должны знать, что если вы чувствуете болезнь, если оно уже есть, это уже факт, то, что есть. Есть что-то за этой болезнью, за этим фактом, который вы не видите, который есть реально. То есть за этой болезнью, за этой ситуацией есть здоровье, которое вы не видите. Раз вы чувствуете боли, значит есть отсутствие боли, которое вы не видите. Это значит, если мы верующие, мы говорили, что мы не живем потому, что мы видим, это значит, как верующие, я говорю, ага, я чувствую боль. Допустим, кто-то здесь, в этом районе, у вас какие-то боли или нарывы маленькие под мышкой правой руки. И вы чувствуете опухоль под правой руки. Я чувствую боли. Это то, что уже есть, факт. Так? Но потому что мы духовные люди, которые не живут только потому, что видят, значит, я знаю, что есть здоровье, которое не видно сейчас, но я духовный человек, поэтому я воспринимаю не боли сугубо, я воспринимаю еще и невидимое здоровье. Поэтому этим самым я простираюсь своему исцелению, и я поэтому говорю, что я принимаю исцеление именем Иисуса, я исцелен. И этим самым вы исцеляетесь. Допустим, если у вас муж неверующий, и вы говорите, он бьется, он пьет, он ругается, и вы думаете, разводиться уже невозможно, но как духовные люди, вы даже не думаете о разводе, потому что вы видите за этой физической реальностью бьющегося мужа, вы видите невидимое, которое в нем, что он будет стоять и свидетельствовать и проповедовать. Потому что мы духовные люди, мы воспринимаем невидимое уже естественное физическое, а мы воспринимаем невидимое духовное, которое сильнее порою, не только порой, вообще сильнее. Всякое невидимое имеет преимущество, превосходит видимое. Напишите это себе. Невидимое превосходит видимое. Всякое то, что я чувствую, и то, что я могу видеть, оно уступает. Всегда уступает того, что я не вижу. Это значит, если на меня сейчас какое-то давление жизни, финансовое и так далее, или вообще любое,
Это то, что я сейчас чувствую. Значит, если я духовный человек, это принцип веры, я объясняю вам. Я смотрю на это, что у меня давление финансовое. Я не могу купить себе памперсы для детей и так далее. Все тяжело. Но это то, что я видимо. Это видимое, которое я вижу. Но я не хочу смотреть, я смотрю на это, вернее. Я смотрю на это, то, что есть. Но я хочу видеть сквозь это, то, что сильнее этого. Всякое духовное, невидимое сильнее, чем видимое. Это значит, финансовый мой прорыв стоит за этим финансовой проблемой. И я верую, как духовный человек, принимаю не это реальность физическая, которая слабее. Я воспринимаю ту реальность духовную, которая сильнее, потому что она превосходит из-за того, что она в духовном измерении. А кто из вас знает, что духовное измерение сильнее, чем физическое измерение? Я вам это докажу. 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих. 2 Коринфянам 4:18. Написано нам тут, как нам лучше жить, как верующие. Говорит нам, чтобы мы жили потому, что превосходнее, который лучше. 18 стих говорит, когда мы, то есть верующие, мы смотрим не на видимое. Видите как? Мы ориентируемся, мы концентрируем внимание. Мы сосредотачиваем не на видимое, но на что? На невидимое. Всякое обстоятельство, которое уже видимое в вашей жизни, знаете одно, оно уступает чему-то невидимому, которое вы не видите. Но самое главное, почему мы должны жить не потому, что видимое, но потому, что невидимое. Это потому что ибо видимое временно, а невидимое вечно. Слушайте, раз вы уже чувствуете это головные боли, значит все. Оно временное. Все, что вы можете воспринимать сейчас, все, что вы можете видеть сейчас, все, что вы видите как видимое сейчас, будьте уверены об одном. 100% железно оно изменится. Потому что оно видимое. А всякое видимое подлежит изменению. Всякое видимое обязано. Хочет, не хочет измениться. Даже если тебе кажется, что оно будет вечное, не будет вечное. Это факт. Потому что всякое видимое, оно временное, и оно изменится. Это значит, если я вижу эту депрессию на меня, значит, я должен начинать ориентировать себя не на эту депрессию, а я должен начинать ориентировать себя, что если депрессия, значит, слава тебе, Господь, за радость, которая у тебя есть. Поэтому я начну прославлять Господа. Я славлю тебя, потому что это временно я скину себе, сбрасываю себе прямо сейчас. Оно все равно временное. Если я чувствую это финансовое давление или какое-то давление общественное или работы, давление на себя, я вижу это давление, потому что уже есть, значит, оно уже временное. И поэтому автоматически я положение свое, я себе ставлю, я расположение свое ставлю на невидимое, что значит все будет хорошо. Если эта проблема уже появилась, значит все, я уже знаю концовку. Концовка в том, что она изменится. Допустим, у нас видимое, на сегодняшний день у нас около 80 человек в церкви.
Если я буду жить по этому видимому, у нас всегда будет только 8 тысяч человек. Но я уже не живу по этому 8 тысяч человек. Для меня уже это не существует. Я уже начинаю жить по невидимому, который будет 10 тысяч. Может быть, еще больше, еще больше, еще больше. Вы должны так видеть свою жизнь. Всякое видимое временно. И если какая-то проблема пришла на вас, если оно уже видно, значит все. Я победил его. Это просто дело времени. Алло! Не живи вот так, как вы живете сейчас. Не живите вот так, как будто все. Ничего уже не будет хорошего. Нет, это обстоятельство изменится. Тише, сделайте меня. Это обстоятельство изменится. Не смотрите на эту болезнь, как будто это все. Нет, если она видимое своей верою, смотрите на невидимое здоровье, которое есть во Христе Иисусе. Примите это здоровье, чтобы быть здоровы. Если вы видите это в финансовой ситуации, в своей жизни, оно уже видимое, это уже факт, что эта ситуация обречена на изменение. Это значит, это трудность, это давление, все. Значит, я принимаю другую реальность, которая превосходная. Это духовная реальность, здоровье, и мир, и радость, и праведность во Христе Иисусе. Я не буду жить этими видимыми. Это временное, всякое видимое, которое происходит в вашей жизни сейчас. Всякое видимое, которое давит вас сейчас. Всякое видимое обстоятельство, всякое сложное видимое ситуации сложные, они зависят от вас, от вашей реакции. Если вы будете смотреть на них, как на проблема, так и она и останется и уничтожит вас. Если вы будете ориентироваться на них, то, что есть, оно и подавит, и задавит вас. Поэтому нельзя нам жить, потому что мы видим. Мы должны постоянно жить за того, что мы видим. Смотреть сквозь того, что мы видим. И говорит, потому что я верующий, я духовный человек, поэтому физическое и видимое, оно временное, все равно для меня. Бог невидимый, потому что Он вечный. Я верующий, я верю в Бога, я не вижу Бога, но я его воспринимаю. И таким же образом я воспринимаю все невидимые реальность, которые все равно есть в духовном мире и будут в моей жизни, как существующие. Вы понимаете, да? Написано, что вера, Евреям 11:1. Вера есть уверенность, вера есть осуществление ожидаемое. И уверенность, что невидимое. Слушайте все внимательно. Если что-то невидимое в вашей жизни, это не значит, оно не существует. Это значит, она существует, но только где? В духовном мире. Поэтому вера есть уверенность в этом невидимом. Вера, она ориентируется и больше верит в невидимое, потому что она знает, что невидимое более реальное, даже чем видимое. Вера есть уверенность невидимое, потому что она невидимое. Очень часто мы с вами думаем. И ошибаемся, и перепутываем, потому что мы думаем, потому что не видно, значит не существует. Кто тебе сказал? Кто тебе такой говорил? Как раз если невидимое, значит оно существует. И поэтому нам нужна вера, чтобы вытягивать его из невидимого и привести в материальное физическое измерение. Это потому что оно находится в вещи, превосходные обстоятельства, превосходные реальности. Духовная реальность. Вот почему, когда Иисус смотрел на это здание, Он не видел камни, Он видел пророческую реальность, которая в духовном мире есть реальность, но физически эти ничего не видели. Давайте посмотрим пример того, что я говорю. 4 книга Царств. 4 книга Царств. 6 глава. 15 по 17 стихи.
Андрей, подойди сюда. 15 по 17 стихи. 4 книга Псалм 6, 15 по 17. Поутру служитель человека Божия встал и вышел. И вот, войско вокруг города, и кони, и колесницы. И сказал ему слуга его: «Увы, господин мой, что нам делать?» И сказал он: «Не бойся, потому что тех, которые с нами, больше, нежели тех, которые с ними». И молился Елисей и говорил: «Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел». И открыл Господь глаза слуге, и он увидел. И вот вся гора наполнена конями и колесницами огненными кругом Елисея. Здесь враги пришли и окружили человека Божьего. Но слава Богу, что человек Божий был духовным человеком. Елисей был духовным человеком. И вы знаете, что сирияне делали? Они пришли с колесницами, с целыми войсками, целой армией, и окружили его дом, где он живет. Они хотели его взять в плен. И его слуга вышел на утро и смотрел через окно и увидел множество войск. И сказал: «Господин мой, все, хана нам. Мы попались. Да. Что нам теперь делать? Умереть придется. Пришли взять нас». Потому что он смотрел на видимое. Видимое в тот факт и в то время было колесницы вражеские, которые пришли уничтожить их. Но муж Божий, Елисей, смотрел через окно, смотрел на те же самые колесницы. Обратите внимание, смотрел на те же самые колесницы. Увидел войска вражьи, которые пришли взять его. И вы знаете, что он сделал? Он переключился. Его взглядом, внутренним зрением, он переключился с внешнего физического зрения на духовное зрение. Это не потому, что Бог ему показал видение. Нет. Бог Елисею не показал видение. Абсолютно нет. Он просто переключился из видимого и начал смотреть на что? На невидимое. На всякое видимое, которое вы видите. Это значит гарантия, 100%. Если вы можете его видеть, значит есть другая реальность, невидимая, которую вы не видите. Поэтому Библия говорит нам 2 Коринфянам 4:18, что чтобы мы смотрели. То есть мы можем смотреть в духовный мир. Чтобы мы смотрели не на видимое, а на невидимое. Вы скажете: ну как это делать-то? Очень просто. О каждом обстоятельстве в жизни у Бога есть мнение. Когда, допустим, ты смотришь на то, как твой муж пьет или колется, или как увольняют людей из твоей работы, или как экономика падает, может быть, естественно, у нас наступает страх такой. Боязнь, что, может быть, меня тут уволят. Может быть, меня тут выгонят. Но как нам в эту ситуацию, допустим, смотреть на духовное? Очень просто. Я смотрю на Слово Божие, что Слово Божие говорит мне делать во время волнения и страха. Бог, допустим, говорит: не бойся страхом икни, ибо я с тобою, я не покину тебя и не оставлю тебя. Это значит, я вижу, что меня могут уволить, но я переключаюсь на то, что Бог говорит. И говорю: нет, я не буду на это смотреть. Я буду смотреть на то, что Бог со мной. Вот это моя реальность теперь. Это то, что Елисей делал. Не потому, что Бог ему показал какое-то видение. Нет, он просто говорил: я смотрю уже на то,
Положение измерения, которое превосходит над физическим. Это духовное измерение, над невидимое. И он говорит, Господь, открой ему глаза. Не физически он имел в виду, но духовное, чтобы тот начал тоже думать вот так. И Бог ему дал духовно смотреть, то есть видеть. Он теперь тоже стоял и смотрел на эти войска. И когда Бог ему открыл духовные глаза, он смотрел на войска, но видел другую реальность Божьей войска, которые тоже стоят на защиту им. Видите, когда Елисей подошел, потом, если вы прочтите ниже, когда Елисей подошел уже к этим войскам, и они хотели его взять, там не написано, что эти небесные войска появились. Нет, они не появились. Это было духовно все. Это в твоем уме, в твоей менталитете. Если дьяволу удастся тебе поработить, уже духовно, если он ослепит, если дьяволу удастся ослепить тебя, тогда ему удается тебя поработить. Так что даже если он убивает вас физически, не позвольте ему ослепить ваше духовное зрение. Это самое большое ваше оружие. Скажите соседу, твое духовное зрение, это твое самое большое оружие. Даже если дьявол убивает тебя физически, не позволь ему ослепить твои духовные глаза. Даже если дьявол убивает тебя, не позволь ему ослепить твои духовные глаза. Аминь. Давайте это скажем друг другу. Если даже дьявол убивает тебя физически, не позволь ему ослепить тебя духовно. Потому что то, что ты видишь духовно, превосходит над тем, то, что дьявол делает физически. Yes. Аминь. Это так. Поэтому это место написано нам, что когда мы смотрим ненавидимое, потому что вот почему, слушайте сюда. Написано, когда мы смотрим ненавидимое, 2 Коринфянам 4:18, а на невидимое. Почему Бог ориентирует нас на невидимое? Потому что если это все, что дьявол хотел, чтобы мы делали. Слушайте сюда, друзья. Причина, почему дьявол тебе дает головные боли, это чтобы ты мог начинать думать о головной боли, чтобы ты перестал думать о невидимом. Чтобы ты мог концентрировать свое внимание на видимое. Это все штучки дьявола, чтобы твое внимание как-то собрать. Почему дьявол бьет твою жену, твою семью, твоего ребенка? Это то, чтобы ты мог начинать беспокоиться о видимом. Потому что если ему удастся отвлечь твое внимание из духовного мира, от Божьего на видимое, тогда он сможет тебя схватить. Вы понимаете меня, да? Дьяволу тогда удается тебя поработить. Но поэтому Библия говорит, пожалуйста, что угодно, даже если ты умираешь, что бы ни произошло с тобой, пожалуйста, только не смотри на это видимое обстоятельство, не смотри на этот развод, не смотри на эти скандалы, не смотри на эти пьянства, не смотри на эти наркотики, смотри на невидимое реальность, которая там стоит. Если болезнь есть, смотри на раны Иисуса Христа, который говорит, что ранами его ты исцелен. Смотри на эти раны, там есть твое исцеление. Если твой муж пьет, курит, смотри на обетование. Уверуешь ты и весь дом твой, что он придет и будет петь Бога, и будет молиться в церкви. Смотри не на видимое, а на это невидимое. Ибо все видимое, раз оно видимое, это значит оно временно. Раз оно видимое, оно изменится. Если болезнь на тебе уже видно, женщина, у кого раковый опухоль, если у вас болезнь уже поставлена, диагноз поставлена, это значит все.
если вы духовный человек, вы начнете смотреть не на этот диагноз, а на невидимое раны Иисуса. И это уже значит, вы победили вашу болезнь. Если вы вместо пьянства начнете смотреть на трезвого мужа, проповедующего, сына, но свидетельствующего, это значит, вы уже победили эту зависимость. Когда мы смотрим не на видимое, а смотрим на невидимое. Слушайте, друзья, все невидимое превосходит всякое видимое обстоятельство. Все, проповедь. Пускай продолжает пастор Василий. У меня поезд ждет. Я должен уехать. Так что, если вы опоздали, вы возьмите кассету. Теперь, кто не... я не молился за пожертвование, да? Кто не успеет делать пожертвование, поднимите ваши пожертвования Богу, потом вы сделаете в конце. Господь, я молюсь за эти пожертвования. Благослови, братьев и сестер. Кто принесли сегодня, кто принесли, кто успели давать, кто не успели давать, кто не мог принести. Я прошу, чтобы ты прикоснулся ко всем. Благослови всех. Я прошу тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Я думаю, что это еще, время еще есть. Не спешите уходить. Бог всегда хранит лучшего напоследок. Пастор Василий сейчас продолжит. А мне надо ехать. У нас где-то больше 200 пасторей ждут меня в Полтавской области, а членов еще больше. Потому что у нас будет конференция для верующих в Полтавской области. Так что молитесь за меня завтра и послезавтра с постом и молитвой. Хорошо? Я приеду в воскресенье уже. Будь. Да, спасибо. Аллилуйя. Я не ожидал такого поворота. Но, слава Богу, благословляем, пастор. Благословляем во имя Иисуса. Мы с вами. Слава Богу. Праведник живет верою. Это удивительно. Благословили $100. Господи, я не радуюсь $100. Боже, я благодарю, что Ты будешь переводить меня от веры в вере, от славы в славу. Господи, значит, в следующий раз 150 будет. Аминь. Мы не живем видимым. Например, пастор молился, говорит: Господи, благодарю Тебя за Троещинскую церковь, уже больше 1000. Благодарю Тебя за Московскую церковь, столько-то. Благодарю за Дарницкую, Господи, слава Тебе. А Бог посмотрел на него. Говорит: дорогой пастор, уважаемый, надо благодарить за то, что в Центральной церкви 14 будет. За то, что за Московской 5000. Надо благодарить за то, что на такой-то столько будет 1000. Боже, он взорвался. Говорит: Господи. И все, с понедельника у нас новая стратегия. Мы будем совершенно по-другому живем. Совершенно будем по-другому двигаться. Бог нам дал такие рамки, такие стандарты, такое видение, что мы взорвались. Поэтому, понимаете, братья, мы верой живем. Во всем верой живем. Во всем. Даже любой. Посеял урожай. Ой, я все сделал, технологии соблюл. Ждет урожая. Нет, я на это не надеюсь. Я верю, что Бог благословит мой урожай. Вышла замуж. Ой, такая свадьба на 3000 или на 20 000. Послушай, дорогая. Я верю, что Бог благословит мою свадьбу, Бог благословит мой брак. Мы верой живем, мы верой движемся. И мы должны, это наш принцип жизни, мы должны смотреть будущее, видеть невидимое. Если этого нету, то наша душа будет как гармошка. Дождик, плачу, солнышко, радуюсь. Вот так и многие христиане. Чуть что-нибудь плачу, прошла беда, радуйся. Это ненормально. Верующие, они стабильные, потому что Евангелие стабильное. Духовные люди, они входят в покое везде. И Бог говорит: смотрите не на видимое, а на невидимое. Смотрите, что вокруг вас ангелы ополчаются. Смотрите, что вы искуплены кровью Иисуса от всяких проклятий. И вы можете на основании Слова Божия делать что угодно, строить что угодно, дьявола вообще в расчет не принимать. Он не прикоснется, потому что над вами кровь Иисуса. Это наша жизнь. Поэтому, братья и сестры, сегодня удивительная, чудесная тема. Это образ жизни верующего человека. Вы понимаете, смотрите, как мы видим. Наш разум – это наше око.
Как мы соображаем? Какой у нас образ мышления? Какой у нас дух? Смотрите, что сделал дьявол. Когда Бог создал Адама и Еву, Он ему дал верующий правильный образ жизни и мышления. Но когда пришла другая мысль, сомнение это сотоварищ, сотрудник, соучастник чего-то. Бог говорит, вот так, я тебя люблю, дал ему законы. А дьявол говорит, слушай, а я тебе тоже что-то предложу. И как только приходит что-то другое, человек этому верит, кто кого служит, тот его раб. И все, человек становится рабом. И все, и дьявол становится сверху, и он тебя погубит. Поэтому, когда приходит какая-то ситуация, что ты выберешь? Или ты возьмешь Слово Божье, написано, или ты посмотришь по-человечески, смотри то, что видишь, и примешь это, и дьявол станет твоим господином, он тебя завалит в любой ситуации, он тебя добьет, потому что он пришел украсть, убить и погубить. Поэтому, что у тебя вот здесь, как ты видишь, то определяет, кто твой господин, кто твой Бог. Или Иисус, это Слово Божие, или какая-то ложь, то, что видишь, вот это плотское, Он тебе даст. Вот ты видишь, ты слышишь, ты же понимаешь, и вот это, если ты примешь, ты попадешь в эту плотскую сферу, и Он тебя просто добьет. Поэтому, братья и сестры, Бог говорит, мы ходим верою, а не видением. Мы ходим верою, а не видением. Не то, что очи видят, наши очи видят, а то, что написано в Слове Божьем. И мы питаемся от Слова Божия, а не от того, что наши очи видят. Слава Господу! Поэтому, братья и сестры, давайте мы будем строить свои планы, строить свою жизнь совершенно по-другому. Мы будем строить верою. Особенно запомните, Второзаконие, 28 глава. Бог нас омыл, Бог нас оправдал, и вы читаете, Господи, благодарю, что Ты благословен вход и выход, благословен мои житницы, благословены мои дети, Ты сделаешь меня главою, Ты откроешь мне все. Начинайте это провозглашать. А вот там все дальше, где проклятие, я все забываю в своей Библии красным фломастером перечеркнуть и сказать, кровь Иисуса, Голгофа, заплачено, чтобы это никогда ни меня, ни моего дома не коснулось. Все. И я живу под благословением Господним. Я живу верою. Мы должны жить верою, ходить верою и видеть невидимое. Все. Не страхом, ой, еду в дорогу, а будет что-то, не будет, не будет. Мы, например, в семье по-детски делаем. Выезжаем, ехать куда-нибудь в дорогу. Господи, Второзаконие, 8 глава. Ты сказал, что твои благословения печали не приносят. И мне нужны сейчас благословения. Сказал, они придут на тебя. Я ж праведный через Иисуса. Благослови, вход и выход. Я принимаю это благословение, благодарю, печали не будет. Помолились, попросили благословения, потом развернулись спиной к дверям и верю, Господи, благодарим, что мы чудесно приехали, что Ты благословил, что печали мы никакой не будем иметь. Это была чудесная поездка. Аминь. А теперь поехали. Просто вот так, друзья, никуда без веры не ходить, никуда никакие сделки не заключать, ничего без веры. Мы все делаем верою, по Слову Божьему. И как мы видим, то будет нам, что вы видите, будет вам, что вы скажете. Все, друзья, тьма будет сгущаться, а над вами свет. Тьма будет сгущаться над этим миром, а над вами свет, и на ваш этот свет прибегут те, которые не знают выхода. А вы им будете говорить, написано, вот так, и поставлять на камень, который воды не берут ни этого мира. Аминь. Поэтому, слава Богу, давайте мы сейчас будем молиться. Как вы решите в сердце? Сеющий, поливающий ничто. Все Бог, возвращающий Слово Божие, как мы примем. Если мы сейчас решаем твердо верю, все, Бог, Ты будешь моим Богом, а не сомнения. Ты будешь моим Богом. Слово Твое будет Богом в моем разуме, в моем сердце. Бог сказал, вложу это в сердце, вложу это в мысли и буду вашим Богом. И вы будете моим народом. И не будет каждый говорить, познай Господа. Все будете научены. Бог хочет, чтобы этот образ мышления, Слово Божие, Слово жизни, Слово веры было в сердце и было в разуме. Тогда мы вездеходны, тогда мы всепогодны, тогда мы аэродром принимает любую погоду, любые самолеты. Все, мы на этот мир не обращаем. У нас есть другой компас, это Слово Божие. Мы идем, и верующий никогда не постыдится. Поэтому давайте решать. И как мы решим, то на это слово придет благодать Божия. И она напомнит, наставит на всякую истину Дух Божий. И мы прорвем любые оковы. Ибо тот, который в нас, большинство в том мире. Аминь. Давайте склоним наши головы и помолимся.
Отец наш Небесный, спасибо Тебе за это чудесное слово веры. Спасибо Тебе, Господи, за духовный мир. Спасибо, что кровь Иисуса Христа открыла нам двери, открыла нам все обетования. И во Христе все обетования да и аминь. Спасибо, что Ты дал нам такое оружие в духовной сфере, которое выше плотской, и она изменяет все обстоятельства. Благодарим Тебя, Господи, что Ты даровал нам же победу, даровал нам жизнь и жизнь избытков в любой ситуации, и мы будем веровать, и мы будем стоять на основании Слова Твоего. Сегодня, Господи, мы приняли Твое Слово как Слово Божие, растворили его в сердце верою, Господь, и мы доверяемся Тебе, Твоей благодати, что сеющий, поливающий ничто, а все Бог произрастающий. Ты взрастишь у нас эти семена, Ты взрастишь у нас эту истину, и это Слово не вернется тщетно, оно будет во мне плодоносно, потому что я сегодня решаю быть верующим на деле, быть верующим, видеть веру и невидимое, провозглашать невидимое, бороться, осуществлять, брать в духовном мире победу, брать в духовном мире следующие вершины, барьеры, брать в духовном мире спасение, брать в духовном мире все, что необходимо мне для жизни с избытком. Оно есть в духовном мире, и я буду на основании Слова Божьего провозглашать это, видеть это, брать, веровать, осуществлять. И я благодарю, что оно будет приходить. Оно будет проходить в моей жизни. И я буду своей верой, своими устами, своим образом мышления жизни менять обстоятельства. Не только в своей жизни, а в своем доме, в своем предприятии. И где ступила нога моя, там, Господи, будет меняться все. И так как это церковь в городе Киеве, на Украине, благодарим, что мы будем менять здесь, аминь. И во имя Иисуса мы благодарим Тебя, что ради святых Твоих, аминь, здесь меняются обстоятельства. Здесь, Господи, благословение над нашим городом, над нашей страной. И мы благодарим Тебя, Господи, что страна наша изменилась. Мы верой видим, Господи, изменения. Первое – это пробуждение. Мы верой видим, что эти залы переполнены. Я верой вижу, Господи, что здесь 2-3 служения минимум, аминь, каждый день в этом зале. Мы благодарим, что у нас стоит проблема, где собирать людей. Где собирать людей. Мы верой это провозглашаем. И мы благодарим, что церкви наши переполнены. Мы верой благодарим Тебя, Господи, что Ты силен в этом году дать нам 50 тысяч во имя Иисуса. Мы этой верой провозглашаем, что наши церкви умножились во много раз. Мы этой верой говорим. И духом веры ожидаем этого. И мы будем все, что от нас зависит, делать, осуществлять это. И Ты сделаешь это. Во имя Иисуса Христа. Я молю Тебя за нужды людей. Отче, сейчас начните пророчествовать обстоятельствам своим. Какие у вас обстоятельства не были, берите слова обетования и меняйте картину в своем сердце, в своем разуме. Пусть обстоятельства не будут вашим Богом. Пусть это сомнение, не то, что Библия говорит, а то, что сатана показывает через плоть, не будет вашим Богом в разуме, в сердце. Берите Слово Божие в сердце, берите Слово Божие в разум, открывайте уста и пророчествуйте на свои обстоятельства. То, что вы видите в будущем, говорите, аминь, говорите, творите, и эти обстоятельства будут меняться. Это временно, это временно, это временно. А то, что вы скажете Слово Божие, оно пребывает вовек, аминь. Оно утверждено на небесах. И будет, что вы не скажете, во имя Иисуса. Отец, я Духом Твоим и Словом Твоим, Духом веры и властью Царя поражаю все обстоятельства, развязываю все оковы. И во имя Иисуса скрытые сокровища во тьме. Во имя Иисуса покажитесь и дай каждому увидеть свой выход. Аминь. И во имя Иисуса падите все оковы, и да придет свобода. И пусть народ радуется в свободе. Во имя Иисуса. Ибо это за свободу заплачено все. Во имя Иисуса. Спасибо Тебе, Господи, за мир. Спасибо, что вокруг нас колесница, конница Израиля. Спасибо, что вокруг каждого ангела и волосы у нас сосчитаны. Мы благодарим Тебя за удивительный Твой мир, за царство Твое, за благодать. Слава Тебе за все. Аминь. Воздайте славу Богу.